Те, кто родились, но еще не умер, спешите идти в Созерцок, или в Созерцавель будет лянь. Созерцавель поведет вас. Созерцебен есть вождебен, сборище мрачных вождей, от мучав и ужасавлей до веселян и нездешних смеяв и веселогов пройдут перед внимательными ведухами и созерцалями, и глядарями минавы, бывавы, пивавы, бытавы, и дунье зававы, величавы судьба споры и мама-мама-мама-мам. Малюты, зававы позовут вас, как и полунебесные дудни, минавы. Расскажут вам, кем вы были некогда, бытавы, кто вы, бывавы, кем вы будете. Малюты, утроги утравы расскажут, кем вы могли быть. Никогда ли пройдут, как тихое сновидение, маленькие повелюты властно поведут вас. Здесь будут иногда ли и воображавли, а с ними сно и сно. Свироги и песноги утрут слезу. Воин, купец и пахарь, за вас подумал грязничий, песнила и снахарь. Беседние двоиры певиры пленят вас. Целебен заменит целебен. Созерцины, тогда-то созерцавель есть преображавель. Грозноглагольные, скоро пророчащие дуты потрясут. Облекомены деебна в полном ряжебне пройдут, направляемые указуем волховом игр. Чудных ряжевых показывая утро, ветер деяск по замыслу мечтахаря, сегодня жители деем и дея деясь. В детинце Созерцога Будиславы есть свой подсказчук. Он позаботится, чтобы говорови и пивавы шли гладко, не брели розно, но, достигнув княжебно над слухатыми, уберегли бы людняк Созерцога от гнева суздалей. Смотраны, написанные худогом, создадут переодею природы. Места на облаках и деревьях и китовой мели занимайте до звонка. Звуки, несущиеся из трубарни, долетят до вас. Бальзумен встретит вас. Гризосвист пениствора наполнит Созерцевен. Звучари повинуются гуляру-валяру. Семена Будиславля полетят в жизнь. Созерцевен есть уста. Будь слухом уша, Созерцевен. И смотря-ка! Начинается!
кончается. Конца не будет. Мы поражаем Вселенную. Мы вооружаем против себя мир. Устраиваем резню пугалей. Сколько крови, сколько сабель и пушечных тел. Мы погружаем горы. Толстых красавиц. Толстых красавиц. Заперли в дом. Мы заперли в дом. Пусть там пьяницы. Пусть там пьяницы. Ходят разные нагишом. Разные нагишом. Нет у нас песен. Нет песен. Вздохов. Вздохов. Наград. Наград. Что тешили плесень. Тухлых на яд. Солнце. Солнце. Ты страсти рожала. Жгло воспаленным лучом. Задернем пыльным покрывалом. Заколоть бедомый. Опять не позволительно, как
окошечку, искал маленький кусочек стекол. Ничего не оставили, даже костей. Что делать? Уйду искостью. В кавычки, в 16 век. Туда все изгадили, даже блевотины костей. Я буду ездить по всем векам. Я был в 35-м. Там сила без насилия. И бунтовщики воюют солнцем. И хоть нет там счастья, но зато все смотрят счастливыми и бессмертными. Неудивительно, что я весь в пыли. И поперечный призрачное царство. Я буду ездить по всем векам, пока не найду себе место. В Афибе мне мало, в подземном темно. Светил, но я все изъездил. Пахнет дождевым провалом. Глаза лунатиков уже обросли чаем и моргают на небосводы. И на винтовых лестницах поместились торговки. Верблюды фабрик уже угрожают жареным салом. А я не проехал пока еще и одной стороны. Что-то ждет на станции. Не больше, не меньше, как резать пугатей. Держите, держите, пуляй. Пилюля, волочка! О, я смел, закопчу свой путь и следа не оставлю. Ты что ж, неужели в самом деле полетишь? А что ж, трёсы мои не найдут своих гвоздей. Горизонт. Пить, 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 пить
они! Наступайте из решеток щелей! Увышайте меня на поединок! Я сам сломал свое горло. Облекусь в пепел, вату, крючок и петлю. А вы правда думаете, что крючок сластнее для ваты? Кички в капусте! За перегородкой! Тащи его, мертвеца Синеносова! Что, трус, сам себя выдаешь и проводишь, а? Тебе неприятно! Ты меня считаешь за вилку? И думаю, высмеиваешь. Но я ожидал и не шел на тебя с мечом. Я продолжение своих путей. Я ожидал, закопал свой меч осторожно в землю и, взявши новый мяч, бросил его.
выйти навстречу себе с бегим конем, ружье под мышкой. Я тебя давно искал, наконец-то вспотевший гриб. Я говорю не для врагов, а вам, друзья. Все порождения Несенник и плод корявый лета. Не вас, боеч новейший, будет воспевать. Идите, улиц миллионы, и тьмели будет по-русски. Скрежет полозьев тележных, сказать ли? Головы узкие, неожиданно для себя сонные, стали драться и такую пыль подняли, будто брали Порт-Артур. Рожками чайня.
перемолкнет палка в луже гробовой. Thank you.
праздник, день победы над солнцем. Стреляй, конные, разбитое солнце, здравствует тьма и черные боги, их любится свинья. Железного века умерла! Пушки пали, сломаны, и шины гнутся, как воск перед взорами. Надеющийся на той пушки еще сегодня будет сварен с нашей службой. И пыль жирной крепнут удары. Здоровьем на свинье, ликом и темные, свет наш внутри назреет в имя. Как свиньи, ликом и темные, свет наш внутри сильными.
Годзилла. Не надо было показывать им проложенных путей. Удерживайте толпу. Один принес свою печаль. Возьмите, она мне больше не нужна. Он вообразил, что внутри у него светлее, чем вымя. Ха-ха! Пусть покружится! Я буду жаловаться! Поднимите вниз! Опустите вверх! Вперед с волосы! За побег сражи! Ваши волосы! Как необычайна жизнь без прошлого. С опасностью, но без раскаяния и воспоминаний. Забытые ошибки и неудачи. Надоедливо пищавшие в ухо, мы уподобляемся ныне чистому зеркалу или богатому водовместилищу, где в чистом гроте без забот золотые рыбки виляют хвостами, как турки, благодарящие. Сопоставим с настоящим. Так радостно, освобожденные от тяжести всемирного тяготения, мы прихотливо располагаем свои пожитки, как будто перебирается богатое царство. Thank you.
лугомет и вислица держат игру. Меча. Один закупоренный, кисленький и тепленький, и другой бьющий из подземелья, как вулкан опрокидывающий. Они несовместимы. Лишь черепа, обгрызанные, бегают на единственных четырех ногах. Вероятно, это черепа. А сейчас только башни, колеса видишь? Ба, ой, упаду. А где бы заложить часы? Не мечтайте, не пощадят. Что же, сами высчитайте. Ха, быстрота ведь сказывается. А два корневых зуба, если положить по вагону старых ящиков, да их всех присыпать желтым песком, да и все это пустить, так то
уж сами подумайте. Ну, хорошо еще, если они наскочат на какую-нибудь такую трубу в кресле, но если нет! Ведь у них весь народ забрался куда-то так высоко, что им и дела нет до того, как чувствуют себя паровозы, их копыта и прочь. Ну, естественно, рискают печь косы, как нагонит антилопа. Но в том-то и дело, что никто не подставит лопа. А, впрочем, я все оставляю по-прежнему. Вот, пожалуйте. Вчера у нас здесь был буфет, а сегодня телеграфный столб. А завтра наверняка будут кирпичи. И такое у нас ежедневно случается. И никто не знает, где остановка и где будем обедать. Эй! Слышь! Прими ноги! Ноги прими! Ноги прими! Прими ноги! Прими ноги! Колесница победная едет! Прими ноги! Колесница победная едет! Колесница победная едет! Колесница победная едет! Ноги прими! Колесница победная едет! Ноги прими! Колесница победная едет! Ноги! Выхода нет! Выхода нет!
небоскребов, так безудержно несутся экипажи. Как течь, так поражает наш ад, повсюду идет самокаты, смертью гром, строганы плакаты, шаги повешены на вывесках. Бегут люди вниз котелками. И косые занавески опрокидывают стекла. Большой закувертала и зачесался. Впредь, курецов, сурфан, чем там сидеть, вам так урод уйти, ухватилась у Сазана. Да! Я жив! Только крылья немного потрепались, да башмак вот! О! За обедом и за гречневой кашей.